Угадайте, кто? Правильно. Тупо поржать, в общем. Смотрите, она висит. До сих пор висит. Листвы нет, а она висит. А вкуснючая. А терпкость, кстати, так и не ушла. Ну, слава богу. Пару почек вызревших есть. Раз, два. Ну, давайте 4 пускай будет. Отступаем от последней почки буквально сантиметр-полтора. Всем привет! 29 октября 2022 года, Минская область, Пуховический район. Это конец, по сути, осени. И смотрите, что у нас происходит. Сейчас 15 градусов тепла. У нас летом не всегда столько было. Порой 10, а то и ниже было. Лист пока еще в некоторых кустах винограда живой, некоторых уже полностью посекло. Ну вот здесь уже вообще ничего нет. Здесь заморозками все прибило. Здесь еще пока идет естественный опыт. Ну, в принципе, уже можно ему помогать. Если будете подрезать, если обрезку сейчас начинать, то в принципе можно лист обламывать. Пасынки надо срезать. Видите, лист хорошо уже сам по себе обламывается. Пасынки не ломаются, его надо секатором подрезать. В общем, если будете обрезать, то можно листу уже помочь, потому что уже вызревание лозы, по сути, без листы уже практически не происходит. Какие-то мизерные процессы идут, но это не то. Каталония, как ни странно, вся еще в листве. Здесь у меня укрыт подарок Несвятая, который вообще вызревать не хочет. Сейчас посмотрим, что там, по-моему, тройной даже спадбонд, если не в 4 даже слоя. 2 недели меня не было, лоза вообще категорически не хотела вызревать. Но сейчас посмотрю вообще, что-то хоть пошло или нет. По Каталонии она проблемная по вызреванию лозы, но в принципе все неплохо у нее. Лоза вызрела, это хорошо. Так, сейчас посмотрим подарок Несвятая, что он тут нам подкинет. Сюрприз какой. О, видите, у меня горизонтально все лежит. Ну, слава богу. Пару почек вызревших есть. Потому что вообще вот все вот такое было. Все, я надеюсь, в следующем году что-то от него пойдет из лозы. Потому что не хотелось опять с корней выбивать. Видите, лоза уже такая довольно толстенная. Ну сколько здесь? Раз, два, три, 4, 5. Возможно, на 6 глазков уже есть. Ну и здесь примерно раз, два, 3, 4, 5. Примерно тоже. Не, ну тут на 5, наверное. Даже меньше. Здесь лоза холодноватая, кстати. Здесь потеплее. Ну, посмотрим. Наверное, даже его пока обрезать еще не буду. Пускай лежит до победного конца. Сегодня я его трогать не буду. Сейчас опять накрою. Пускай еще пару неделек полежит. Может, еще пару почек вызреет. Остальное хочу уже начинать потиху обрезать. Кишмиш цимус. Он под заморозок не попал. Вон еще пару листиков на нем есть. Но уже естественный опыт как бы у него прошел. И вот смотрите. Толщина карандаша. Видите? Он тоньше карандаша. Это я показываю для тех, кто новичок, кто не знает, в принципе. Если лоза тоньше карандаша, то ее обрезают на обратный рост. Ну вот здесь у основания, в принципе, примерно с карандаш. В общем, его обрежу я буквально на 3 почки. Больше смысла нет. Ну и грузить его явно не придется в следующем году. Возможно, сигналочки какие-то даст, но не факт. Ну вот, давайте. Раз, два. Ну давайте 4 пускай будет. Отступаем от последней почки буквально сантиметр-полтора и обрезаем, потому что здесь будет пробкование, чтобы не усохла последняя вот эта почка. Ну и здесь примерно так же. Раз, два, 3. Ну давайте 3. Это с небольшим запасиком. И я делаю всегда косой срез, чтобы когда будет пасока весной капать, чтобы не капало на почку. Если наклон будет сюда, почку зальет, и она может выпрять. Поэтому наклон делаем в противоположную сторону. Кишмиш цитронный. Здесь немножечко получше ситуация. Смотрите. Здесь толщиной с карандаш. Ниже, чуть-чуть даже толще карандаш. Ну, все равно побежик короткий. Все равно я его буквально раз, два, 3. Ну, тоже 3-4 почки. 3-4 глазка. Чикнем так. Ну и здесь примерно так же.
Возможно, в следующем году получу уже какие-то от них сигналочки. Но это не факт. Вот такая вот обрезочка у нас получилась. Все. Пригнуть особо, конечно, не получится его, но накроем, ничего страшного. Надо было, я немножко здесь проморгал, надо было, когда выращивать, под 45 градусов их выгнуть, чтобы они вот так вот росли, чтобы было удобнее пригибать. Ну ничего, в следующем году исправлю. Это не смертельно. Значит, почему такая обрезка? Мне вообще в следующем году надо с каждого вот этого побега вырастить по 2 новых побега. Я буду формировать 4-рукавный веер. Значит, мне нужно самые нижние 2 отсюда и 2 отсюда. И будет 2 сюда, 2 сюда, 4 рукава буду формировать. С верхних, если завяжутся какие-то сигнальные гроздочки, ну, на попробовать, в принципе, было бы неплохо. Но нет, так нет. В любом случае выберу тогда 2 самых мощных здесь и 2 самых мощных здесь. Остальные выломаю. Больше мне не надо. Аркадия вся еще вообще в листве. Ну, тоже не вижу смысла ее держать. В принципе, все, что надо, все, что нужно было, чтобы вызрело, оно уже вызрело. Этот лист уже все отработал свое. По сути, можно обламывать все это дело. Лист хорошо ломается, пасынки нет. Пасынки лучше все-таки секатором, чтобы не повредить лозочку. Здесь ситуация немножко другая. Здесь был заморозок, листа вообще уже нет. Здесь все побило заморозком. В общем, эти молодые относительно кусты, там по 3-4 годика, их можно уже, в принципе, все обрезать. Уже смысла даже в них нет. Ну, в общем, я сегодня сделаю где-то предварительную обрезку, где-то полную, потому что, в принципе, уже все, сезон закончен. Нет смысла дальше что-то додерживать. Лоза вызрела все, что мне надо было. Больше, по сути, не надо. Прима Украины, вот смотрите, до самых кончиков вообще шикардос. Слушайте, она меня радует. Меня просили черенки, вот как раз сегодня посрезаю, людям поставляю. Ну, у меня, смотрите, вот опять карандаш. Ну, в принципе, практически чуть-чуть не хватило. Вот этот. Самое хорошо, вот смотрите, раз побег, 2 побег, 3. Вот такой. 3 рукава у меня уже по сути есть. Сформирую пока 3 рукава. Ну и здесь такой рожок оставлю. В следующем году уже буду подгружать, чтобы получать какой-то минимальный урожай. Не буду долго рассусоливать. У меня есть подробное видео по обрезке, поэтому переходите по ссылке в описании под видео и в первом прикрепленном комментарии. Там будут ссылки на более длинное, на подробное видео по обрезке. И прикреплю не только видео, но еще и плейлисты. Там собраны как раз все видео разных годов по обрезке. Розочки жирные, смотрите, еще пока живые, но уже такие покосанные жизнью. Ну реально тепло. Сентябрь был очень холодный, капец просто какой был холодный, около 10 градусов держалось. Октябрь теплый. Причем у людей в сентябре побило заморозком кусты. Вот им больше всего обидно. Мне хоть не так обидно, у меня все-таки в большей степени все успело вызреть. Ну, кроме подарка не святая. Остальные все, я смотрю, более-менее. Вот, кстати, дынька. О, наконец-то. У дыньки есть вызревание лозы. Потому что, честно говоря, тоже... Ну, молодые побеги имеют такое свойство. Плохо вызревать. Молодые кусты, точнее. Ну, вот смотрите. Часть еще даже листвы более-менее живая. Вообще побила ее заморозком. Ну, что-то осталось, смотрите. В общем, в следующем году я надеюсь, что даже какой-то урожайчик получу. Этому кусту 2-й год. И Нельсон то же самое, смотрите, тоже плоховато вызревало, но вроде вызрело, все нормально. Вот, ну, скажем, на 3 почки вызрело точно. Здесь хоть и потемневшая, но вот так вот берете, трогаете лозу, она холодная, прям ледяная. Вот здесь она теплее и такая шероховатая, как пробка. Вот здесь немножко подлиннее вызрело, ну, но не намного. Ну, скажем так, 1, 2, 3, 4, 5... На 6, наверное, есть. Ну, в принципе, неплохо. Хватит сформировать в следующем году небольшой, как бы, урожай. Вот так оно у меня горизонтально все подвязано. Поленился я прикрывать подбондом. Если бы я это сделал, заморозок бы не побил эти побеги. Конечно, были бы немножко подлиннее. Но когда много кустов, то уже, в принципе, так сильно не трепещешь над виноградом. Когда 1-2, то да, там танцы с бубнами над ними.
Когда их много, то уже, в принципе, немножко так ленишься. Ну и объем работы, конечно, большой. Ну вот, смотрите, часть у меня кустов с листвой, часть уже без листвы. Причем это не поморозило их, это естественный опыт был. И угадайте, кто? Правильно. Кишмиш Юпитера. Ты одну грозочку оставил, ну, просто тупо поржать, в общем. Смотрите, она висит, до сих пор висит. Листвы нет, а она висит. А вкуснючая. А терпкость, кстати, так и не ушла. Байконур, он затерянный в листве. Лист пока у него еще есть. Вызревание буквально раз, два, на 3 почки. Я его, наверное, пока обрезать не буду. Раз листва есть, пускай еще, может, посидит. В общем, пока полный опыт не будет. Пускай немножко запасик у меня вызреет. Лоза все равно тоненькая. Все равно на обратный рост. Но я хочу, чтобы побольше вызрело лозы, чтобы запасик был. Чтобы здесь процессы завершились. Чтобы в следующем году получше, конечно, прошел. Ромбик, как и Байконур, ему тоже 2 года. Ну, конечно, вот эти у меня слабенько идут, смотрите. Ну вот, с карандашом для сравнения. Тонюсенький. Ну, на обратный рост его однозначно. Лоза, кстати, вызрела тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В общем, мне тут много не надо, этот могу уже обрезать. Буквально 1, 2, ну давайте так. 3 почки. 3-4 с небольшим запасом. И это тоже 1, 2, 3, 4. Ну давайте так 5. Лишнее потом было мое, ничего страшного. Что-то он у меня слабенько идет, но ничего страшного. Я думаю, в следующем году все исправится. Здесь корни просто подрыла мне землеройка. И, видимо, из-за этого, скорее всего, в этом была причина слабого развития. Потому что, когда он у меня сидел первый год в ведрах, он шел неплохо. Вот те самые ведра 20-литровые. Они без дна у меня. Вот они в них как бы и росли. Потом я дно срезал, все повысаживал в том году. Некоторые неплохо пошли, некоторые слабенько. Ну, если сравнивать Нельсон и Дынька, то смотрите, тоже двухлетки. Видите, разница какая? Глобальная разница. Эти вообще шикарно поперли. В общем, не знаю, с чем связано, но где-то процесс лучше пошел, где-то хуже, где-то укоренилось лучше, где-то хуже. Ничего страшного, я думаю, все будет хорошо. Спрашивали по поводу Аркадии. В моих условиях Аркадия шикарно себя ведет. Правда, пока молодые кусты, у них есть проблемы с созреванием лозы. Но с годами, вот когда уже многолетняя древесина, проблем с ней нет. Причем, вот смотрите, ну лучше, конечно, садить у стены, тут бесспорно. Она тогда лучше себя чувствует, по возможности у стены. Лист, в общем, еще пока не опал, но мне надо его, этот кустик обрезать, поэтому вот лист хорошо ломается. Сейчас я это все пообламываю. Даже пахнет неплохо ломается. Смотрите. Вызрело до самых кончиков. Причем у меня вот этот вот побег, он вообще не хотел вызревать. Смотрите. Все, тоже до самых кончиков. Было буквально 2-3 побега, которые на весь куст не хотели вызревать. В принципе, они и не нужны были, но сам факт, смотрите. Проблем с вызреванием вообще нет. Но опять же, это в моих условиях. И по поводу муската. И мне даже писали с Краснодара, что откуда в Аркадии мускат. Как раз таки в Аркадии мускат есть. Он легенький, но есть. Но, правда, не у всех, не на всех грунтах. Я знаю случаи, да, действительно, у некоторых мускат вообще ни разу не набирал. У меня набирает он каждый год. За 9 лет, что у меня растет Аркадия, 1 год только не было муската вообще. Ну, вот просто не было и все. А так, каждый год, даже еще... Ягода пока еще не созревшая, еще с кислинкой, а мускат уже появляется. Поэтому на самом деле из всех сортов это самый беспроблемный сорт. Любит все-таки он тепло, но относительно не капризный. И немножко падки на аидиум тоже надо повнимательнее. Лишняя обработка ему не помешает. Ну что, погорячился я, сказав, что листья вручную обрывать. Конечно, потратил кучу времени и решил бросить это дурное дело. Это Аркадию буквально вот оборвал, потратил на это кусок времени довольно, ну не знаю, может минут 15-20.
Если все кусты, если много кустов, конечно, замучаешься. Короче, ее обголодал, остальные уже не трогал. Пусть опадает естественным образом. Неделька-другая и все опадет. Где листьев уже не было, вот пообрезал. Вот огрызочки, что вызрело. В общем, не густо, конечно, но вот некоторые такие, некоторые сякие. Наконец-то атос у меня более-менее вызрело 4 побега, а то совсем вызревать не хотел. Вот на 4-й год, кстати. Или на 3-й, ну неважно. В общем, долго вызревать лоза не хотела, но в этом году уже вызрела хоть на 10 почек. Ну, уже хорошо. Остальные все как-то кишмиш велес. То же самое, но, блин, буквально 1 побег вызрел. Остальные вообще, вон, смотрите, по сути на 2-3 почки. Что-то велес не хочет у меня вызревать ни в какую. Ну и Аладдин, он у меня с корней тут выбивала. В общем, здесь был кустик, лоза здесь не вызрела, с корней сбоку вообще выбила новые побеги. И вот 2 побежка вызрела. Точно, ну, почек на 7 где-то. Ну, пусть лучше так. В общем, Аладдин, пока молодой, тоже с вызреванием проблемы, потом вызревание лозы у него улучшается. Ну, давайте напоследок дубовский покажу. В общем, как только снял у него урожай, вызревание лозы сразу резко пошло. И, по сути, до самых кончиков практически. Нет, вот здесь вот где-то до предпоследней проволоки, здесь вон почти до последней. В общем, стартанул резко. Так что с вызреванием лозы у него более-менее. Но с созреванием ягод так себе. Листья начал на нем обрывать, потом плюнул, думаю, ладно, еще неделька-две пускай стоит, вроде бы еще как бы тепло будет, так что успеется. Все, народ, очередной раз поздравляю с окончанием сезона, но еще я так чувствую, что работки нам тут будет. Еще нас ждет полноценная обрезка, укрытие на зиму, пришпиливание к земле и все такое. Все, народ, всем удачи, пока.